Когда я почувствовала, что начала заболевать, у меня появился кашель и головная боль, я стала кушать кедровитин, сибирские новейшие технологии. Вот они вот так вот выглядят, вот такие вот вкуснейшие конфетки. И у меня буквально на следующий день все симптомы исчезли. Я принимала утром, в обед и вечером по одной такой вкуснятинке. И еще я заметила, что у меня кожа стала разглаживаться, оживать на лице. Это супер! Всем рекомендую!